Но нет. Всем привет с моря. Сколько? Сегодня 25-е, да, по-моему? Нет, 26-е уже вроде. Короче, мы давно не были прям вот целенаправленно на берегу. Прям ради моря. Все в основном какие-то дела, да беготня. Температура, ну вообще трындец просто. Кроме того, что жарко и днем, и ночью. Ну, я про это уже рассказывала. У нас просто после пары дождиков, которые якобы должны были расхладить, не было такого эффекта. Жара осталась. Плюс еще и юго. Это ветер с моря, небольшие волны. Отличительная черта именно этого ветра, то что он теплый. А сейчас он даже и горячий. Дышать нечем, жуть жуткая. Днем 33, это как минимум. На солнце и больше. Продержится? Ага, возможно. Да, может быть. Кстати, да, там же этот. Ну, туда и Бранка ходит. Короче говоря, неделю еще это до вторника продлится. Кажется, что вот облачно. И что, возможно, как-то, может, температура умереннее, когда не так солнце открыто жарит. Но нет, жарище жуткое. Сегодня смотрела с острова, вот напротив нас остров Кырк. Люди фотографировали мужика на пляже. Ну, как сфотали его со спины, потому что он стал, ну, как, не то что убегать, но уходить быстро. Короче, люди пришли в апартаменты и поняли, что он зашел внутрь, во двор и колупается. Потом еще его также заметили, что он заходит на чужую территорию. И, естественно, поняли, что хочет украсть что-то. Прогнали его. Так, подождите-ка. Блин, я не знаю, приживется или нет, я его не окуп... Ой. Дочка все время на меня злится, когда я что-то говорю громко. Короче, сейчас подошла посмотреть кактус. Но я покажу. Потому что... Блин, там такая ситуация. В общем, он растет на маленькой площади. Вот, смотрите. И он упирается в стенку наверх, прям вот верхом. И начинает подкручиваться уже и увядать верхние части. И я посмотрела сейчас, по-моему, ну я надеюсь, что это сделал хозяин, он даже отрезал верхушку, потому что она действительно, ну, короче, не жизнеспособная. Вообще, насколько я знаю, кактусы неудачная дерганул. Видите, вот он даже вот здесь начал увядать уже. Он прям настолько смягчился, ему не хватает места, и в солнце он начал подсыхать, и прям ощущается, как он мягкий здесь. А кактусы при пересадке надо просушивать. То есть я сейчас его взяла, и он, наоборот, должен не в воде где-то напитываться, не в мокрой бумажке, а именно на сухом просто стоять, подсохнуть, вот место отрыва, и потом его пересаживать в грунт. Блин, вообще, конечно, я не дергаю вот так растения по пути, по дороге. Но я в прошлый раз заметила, что там, наверное, человек-хозяин не живет. Я надеюсь, что мне камеры не сняли. Такая завтра во всех местных вестях, новостях. Ну вот реально, даже не знаю, как... Подождите-ка. Передать. Могу ли зум, блин. Что-то вот когда не надо, не фиксирует. Вернее, когда надо. Короче, он подсыхает. Так, я хотела еще кое-что рассказать про Кырк. Но здесь уже толпа такая. И неудобно. Расскажу позже.